Іран відхилив заклик лідерів трьох країн ЄС отриматись від будь-яких дій у відповідь на вбивство лідера Хамас Гані, що можуть призвести до подальшої ескалації напруженості в регіоні. Про це повідомляє США, як пише агенція, міністерство закордонних справ Ірану заявило. Країна рішуче налаштована захищати свої права і не потребує жодного дозволу для відплати за вбивство Гані. Нагадаю, 31 липня корпус вартових ісламської революції заявив лідера палестинського груповання Хамас Смілганія було вбито у своїй резиденції в Тегерані. У Хамас пізніше це підтвердили. Сміл Ганія – палестинський політик і один із лідерів ісламського ісламського руху. Хамас США визнали Ганію терористом у 2018 році. У той же час сполучених штатах Америки занепокоєні військовою співпрацею Росії з Іраном, КНДР і Китаєм. Взаємодії між цими країнами прокоментував речник Пентагону Патрік Райдер. Слухаємо. Ми знову уважно стежимо за цими відносинами і справді маємо занепокоєння, особливо щодо Росії, оскільки вона прагне закуповувати зброю та боєприпаси у цих країн для підтримки її війни проти України. Нами на зв'язку ізраїльський військовий експерт Давид Шарп. Давид, вітає слава Україні. Здравствуйте, Влад повністю солідаризуюсь. Ви завжди так відповідаєте. Я знаю. Тому, якби цей заклик наш, наші ці слова завжди вам кажу на вашу адресу. І на правду, ми стежимо, звісно що за тим, що відбувається в Ізраїлі. А минулої ночі ми уважно стежили, бо там певні анонси, знаєте, видавав Іранна Гора. Постами з зазначеним часом. ну В нас це був ма була точніше вже тоді, перша ночі за Києвом, та але все тихо, спокійно, нічого не відбулося. Е як нам сприймати цю всю історію? воспринимать нужно как, во-первых, психологическую войну со стороны противников Израиля, Хизбаллы и Ирана, которые, как они и сами заявляли публично, ожидание реакции, это часть нашей реакции, это желание вымотать, в том числе с точки зрения прямых, прямого нервирования израильских граждан. И с точки зрения Горали за более материальный, потому что ожидание это нанесение ущерба в том числе. Например, вылеты и полеты в Израиль отменяются. Армия находится в более повышенной готовности, несмотря на то, что идет война и готовность и так кажется запредельной. Тем не менее, запредельной не бывает. А повышенная готовность это, это больший расход прямым текстом, потому что самолеты больше находятся в воздухе, те или иные люди привлечены куда надо. В общем, это не секрет, и подобным образом иранцы кое-чего добиваются. Однако есть и проблема, когда с такой вот местью иранцы их из бала затягивают, то они подвергаются все большему давлению, сталкиваются с все большими угрозами, в том числе и со стороны Израиля. Угрозами, кстати, возможно и превентивного удара в том числе, если вдруг будет такая необходимость. Ну и внутренние противоречия внутри внутри Ирана тоже возрастают, про разного рода насмешки со стороны недругов Ирана на Ближнем Востоке, я не говорю, это дело на самом деле второстепенное. Поэтому Иран в любом случае находится перед очень серьезным выбором. По большому счету не отреагировать вообще для него это потерять лицо. И поэтому я склонен считать, что они, несмотря на ряд угроз и ряд проблем, отреагируют, отреагирует и Хизбалла. Хотя я слово отреагируют здесь не очень уместно. Они ведут против Израиля фактически объявленную войну и называть кое-какие шаги вот прямо так реакции. Ну, это э, дело каждого. Особенно в случае с Хизбаллой, когда был уничтожен ее высший командир в качестве прямого ответа на бойню, которую Хизбалла устроила в населенном пункте на севере Израиля, когда погибло 12 детей и подростков. В общем, я веду к тому, что несмотря на длительное ожидание, определенные уже, скажем так, даже улыбки на этот счет и иронию, важно понимать, лица они по всей видимости не потеряют, и предположение, что реакция, так называемая, состоится либо в ближайшие часы, а речь идет, как правило, В ночное время, либо в ближайшие дни, несмотря на то, что ближайшие дни уже прошли и не раз, по-прежнему это утверждение верно и я склонен его придерживаться. Ми, звісно, ж стежимо, але є ще один важливий момент. Я вчора почув позицію і знайомився з нею в мережі. Одна з них така присутня, що на всякі прохання, відповіді і так далі, з іншого боку, Ізраїль. Може і сам приймати рішення, як діяти з тими ті чи іншими терористичними організаціями. Навіть якщо така відповідь там від Ірану, Хезблу і так далі станеться. Чи всі такої відповіді хочуть навіть в тих самих Іранах і так далі, в тих країнах, які можливо в тій вісії присутні? Как всегда в любой стране, это, кстати, касается Израиля, Украины и вообще многих стран и организаций, есть разные мнения и разные подходы. Например, касательно Ирана. Мы на самом деле не обладаем точной информацией, но есть упорные слухи, а я имею в виду базирующиеся на сливах прессу из довольно приличных источников о том, что в иранской верхушке есть значительные разногласия. В частности, президент, который считается более умеренным политиком, он, конечно, не лицо номер один в иранской иерархии. Лицо номер один – это верховный духовный лидер Али Однако президент Ирана, например, настаивает либо на отсутствие реакции, то есть либо на том, чтобы ее вообще не произошло, потому что она может навредить Ирану и очень-очень серьезно, либо на том, чтобы она была очень умеренная. А с другой стороны, ходят слухи, что главы корпуса стражей исламской революции, например, вообще исходят из позиции чуть ли хоть трава не расти, а мы должны предпринять решительные меры. Как оно на самом деле, точно мы не знаем, однако в целом... Подобное описание отражает, выглядит достаточно логично в той или иной степени, хотя иногда разного рода дополнения вызывают сомнения. Например... В качестве примера, и почему стоит относиться к слухам осторожно, я приведу то, что президенту Ирана приписывается, например, призыв не бить по Израилю во избежание серьезных эксцессов, а, например, ударить по каким-то там израильским объектам, как было сказано в Иракском Курдистане, но это еще куда не шло, хотя вопрос, есть ли там вообще израильские объекты, но и в Азербайджане. И вот это, например, для меня показалось очень странным, потому что Азербайджан это важный сосед Ирана, да, у них непростые отношения, но ударить в открытую, например, ракетами по, израильским, по израильскому какому-нибудь неважно реальному или вымышленному объекту в Азербайджане, но это шаг, который очень приведет для Ирана к серьезным последствиям, и не факт, что во всех отношениях и не факт, что это лучше, чем ну что тут говорить, лучше, чем какие-то другие меры. Это вообще было бы очень необычно. И я не уверен, что иранский президент в самом деле такое предлагал. Так что вот вам пример из такой простой аналитики информации, которая оказывается в доступе. спасибо вам, Давида. Израильский военный эксперт Давид Шарб был с нами на с Дякую, что нашли час и до встречи.